Взагалі впливає декоративна косметика на шкіру і все інше? Декоративна косметика в першу чергу вона закриває наші пори. Тому зазвичай при можливості, якщо підліток має гарне обличчя, але, звісно, вони всі хочуть накраситися і нафарбуватися, але не бажано. А чи взагалі варто або бажано починати рано фарбуватися яскраво? Ну, на сьогоднішній день, звичайно, в моді все натуральне, природня краса, тому по можливості, знову ж повторюся, не варто. Звісно, вибирати тональні основи, косметику вибирати за інгредієнтами. Основне правило використання декоративної косметики вмивати її на ніч. Тому що, якщо ви не будете змивати косметику, пори закриваються. Може розвинутися інфекція в місці і, звісно, з'являються запальні елементи. Є така підвид, як косметичні вугрі. це хвороба, яка при закупорці пор викликає виникає запалення і виникають вугрі від косметичних засобів. Тому Є підлітки, які більш схильні до такої хвороби, а є люди, які навіть красяться і все нормально. А яким саме для підлітків має бути догляд Елементарно підібрати правильне очищення. Правильне очищення це зазвичай якби три етапи: вмивання, тонізація і крем. Обов'язково правильне вмивання, тому що мило під забороною. Хоча багато хто користується ним, бажаючи, що жирна шкіра, коли виділяється шкірне сало, його потрібно висушувати, підсушувати і користуються милом, яке ще більше спричиняє проблеми. А є якісь ознаки, того, що потрібно звернутися до косметолога? Коли турбують якісь висипання будь-якого типу? Чи ті самі комедони на носі, які зазвичай локалізуються, чорні точки, так, як ми їх називаємо. Чи навіть елементарний блиск обличчя, тобто в кого жирний тип обличчя, і, звичайно, підлітки намагаються його затонувати, замастити будь-яким чином. Цього робити не потрібно, тому що проблема буде усугублятися. Тому при таких проявах, звісно, звернутися до косметолога або хоча б навіть по телефону просто запитати, як правильно вчинити. Але краще прийти на консультації наочно подивитися на шкіру. Що ти вибереш? Користуватися яскравою косметикою і вже в 20 виглядати як в 30? Чи все ж таки виглядати природно? По-моєму, відповідь очевидна. Але іноді дивишся на цих всіх дівчат на обкладинках журналів і також хочеться бути у центрі уваги. Лучанка, подивись, ти на програмі ЧП+. Плюс. Ти ведучий цієї програми. І так, в центрі уваги. А ця дівчина всього-навсього слугує нам декорацією. А от щоб краще себе почувати у більш формальній обстановці, про це нам розкаже наш експерт Олена. Для початку я хотіла би уточнити, для чого дівчинки хочуть використовувати косметику. Є кілька причин. Ну, в кожному класі є так називаємо звезди: Парні і дівчата, які... Считаются умнее всех, красивее всех, привлекательнее Они всегда в центре внимания, и у них всегда много друзей Они просто как магнит притягивают к себе остальных И, естественно, тем, кто не в таком центре внимания, хочется быть на них похожим А если эти девушки еще используют косметику, то, естественно, те, кто хотят на них быть похожими, тоже начинают использовать косметику Вторая причина, как уже сказала Чана, это вот эти красивые девочки с обложек журнала хотят быть похожих на нить и думают, что если они нанесут косметику, они станут такими. Это же, конечно же, миф. Еще одна причина, по которой девочки начинают использовать и декоративную косметику, это постараться казаться взрослее. Они думают, что если они нанесут себе макияж, они станут взрослее, умнее, возможно, даже красивее и будут привлекать к себе внимание. Но это тоже не так. Привлекать внимание можно и без косметики. А я, как же без нее обходитесь? Ну, во-первых, для того, чтобы быть в центре внимания, абсолютно не нужна косметика. Главное – быть уверенным в себе, поднять свою самооценку, научиться нравиться самому себе. Это можно сделать несколькими способами. Ну, например, первое – найти себе какой-то талант. Я верю, что все люди без исключения в чем-то талантливы. И вы не исключение. Возможно, вы можете проявить себя в каком-то виде спорта. Может быть, вы умеете примерять людей, когда они поссорились. Или что-нибудь еще найдите свой талант и постарайтесь его чаще проявлять. Еще одно такое маленькое подсказочка. Найдите любимое свое занятие. Ведь вы любите что делать? Ну, каждый мое хобби. Я, например, люблю спевать и играть на фортепиано. А я люблю спорт. Вот замечательно. Занимайтесь тем, что вы любите. И вы точно кого-то в этом произойдете. Следующий шаг – это найти образец для подражания. Я не имею в виду кумира, сделать такую прическу или так же сама одеваться, а немножко другое. Именно куми, обратиться на подражание по характеру, то есть какого-то героя. Главное – увидеть в этом человеке что-то доброе, хорошее, и в чем именно хотите быть на него похожим. Следующий пункт – это постараться сосредоточиться на других. Между прочим, уже доказано наукой, что когда люди обзаботятся о ком-то или кому-то помогают, у них выделяется в мозгу эндорфин, так называемый еще гормон радости. И мы этого получаем удовлетворение. Поэтому, когда мы помогаем другим, мы делаем лучше себе. Следующий пункт. Научиться принимать комплименты. Не реагировать так, что «О, нет, это не про меня, я не такой», а наоборот, улыбнуться сказать «Спасибо». Зачем ты такая хорошая сегодня? Тякую. Следующий шаг – это зрительный контакт. Люди, которые не уверены в себе, они обычно смотрят в пол или по сторонам, или у них просто бегают в глаза. Когда вы хотите показать себя уверенность, уверенным смотрите прямо в глаза. Тогда люди почувствуют силу, исходящую от вас. Дальше это забота о себе. Никто не позаботится о себе так, как вы это сделаете сами. То, что из вас исходит, уверенность, которая излучается из вас, вот это то, что сделает вас действительно красивее. И последний пункт – это цените свою индивидуальность. Таких, как вы, больше нету. А вот как будет тем девчатам, у которых есть природный дефект, або какая-то вада, которую они не могут принять в себе? Как психологично подавать этот барьер? В вашем возрасте есть такая склонность все недостатки видеть под большим увеличительным стеклом и не замечать своих достоинств. Это черта всех подростков. Самое главное – постараться переключить свое внимание с недостатков на достоинства. Я думаю, человек не станет хуже от того, что у него там есть какой-то недостаток на лице. Правда ведь? А если он покажет свою искренность, честность, готовность помочь, дружелюбие, это гораздо больше его украсит, чем какой-то маленький недостаток. И напоследок вопрос. Знаете, чем отличается слуга, служанка от принца или принцессы? Чем? Ну, может, его короны? Дело в том, что и слуга, и служанка остаются незамеченными, какими бы они ни были красивыми. А принц и принцесса всегда будут на видном месте, всегда в почете, потому что их положение, даже если не очень красивое. Постарайтесь чувствовать себя не как служанки, а как принц и принцесса.